пожалуйста, что Россия еще планирует для независимости? Я думаю, что обстрелы будут. Мы тоже их поздравлять будем. Сто процентов обстрелы Крыма должны быть. Думаю, что по Москве еще раз полетит. То, что было вчера, это не, не, не все. И я думаю все-таки, что будет еще обстрел в дороги с Мариуполя. То, что не строили, вот будет обстрел. Я пока не знаю, это будет День независимости или это близко там. Ну, мне кажется, это близко дню независимости. Вот. И еще будет какая-то ситуация, связана с обстрелом вокзала. Потому что у меня тогда сон снился, что я на вокзале я обстрел. Он там же там был, там был в потях пассажирский. Дело в том, что... Это в Украине а да. будет обстрел вокзал. Да. Да. Да, что не планируют обстрелы, сразу башня вот падает. Сразу говорю, что при кордоне территории, Сумщина, Чернигиевщина, Харьковщина и так далее, то есть это, ну, территории, во время Дня Независимости или за рядом с Днем Независимости будут там, конечно, обстрелы жесткие. Сейчас, секундочку, карта Мага, откройте, пожалуйста. И что еще? Я, подтвер... опять-таки, помнишь, была, когда я говорила, что на Запорожском направлении больше с пленными? Вот, вот там на станции, которая пленная, не, не про военных, а на станции, которая... Потом вышла информация, что их освободили. Помнишь, там как-то где-то? Так, так, так. Вот. Но тогда же карты... И мне там писали, Мария, вот типа, освободили, классно, вот введение к этому. Нет, там карта смерти падала, я помню, как сейчас. И сегодня, когда смотрела запорожское направление, опять там падала карта смерти. Что-то они будут целенаправленно делать с пленными на запорожском направлении опять. Сейчас. Само с на которые работают. Я сам в стану, станции говорю сейчас, не про военных. Казнь военных тоже будет. Я боюсь тех твоих слов, потому что каждый раз, как ты говоришь, они действуются очень быстро. А это не сон был, это куматоз был. Ну, типа, не только, не только сны показывают, это сведения еще могут показывать. Ну, куматозом я это называю. Ну, ты сидишь, типа, знаешь, какая-то картинка тебе перед глазами типа, идет или что-то вот. Мне сложно объяснить это не сон был это было по-другому немножко э, ты знаешь будут какие-то наступательные у них действия все-таки они планируют по крайней мере день независимости или где-то там то есть смотри день независимости или там накануне или вот прям вот, вот три дня вот этих вот суббота пятница и воскресенье да субботу день независимости правильно вот это вот три дня вот эти вот карта мага пятерка мечей то есть какие-то будут бои про кордонные территории, я так понимаю, что ДРГшники, что типа того, наступательное действие. Я говорю, это, это может быть Запорожская область. Здесь просто карта Солнца падает. Это юг. Ну, я не могу, типа, у меня карты все равно показывают одно и то же, касательно наступлений. То есть, тут уже, знаешь, неизбежное наступление по запорожскому направлению. Это Запорожская херсонская четко, вот прям показывали мне одновременно. Это вот так вот будет уже много зараз разговоров про наступ с Белоруссией, что до них тоже належит. К наступ с Белоруссией. Смотри, на прошлой неделе я говорила о том, что мне тоже давали видение, показывали, что они рыпнутся наступать, но мне сразу сказали, что я не переживала, потому что ничего не будет. То есть там карта шута то Мы типа, мы типа, знаешь, как обосрёмся немножко от новостей, но типа все это прекратится. И почему-то мне показывали, вот опять, территория Беларуси, показывали Ждомерскую область, показывали Бучу, Ирпень, что-то вот в этом роде. Я думаю, знаешь, как возможно? Возможно, что они рыпнутся пойти куда-то. И, наверное, люди просто в Буче и Варпине они будут. Ну, то есть, там же нам еще сон какой был у меня? Типа дорога это помнишь, прирытая была в Арпине, в Буче, вот Ну, про Бучу говорили во сне, я помню. Это получается, они типа. З Білорусі через Житомирську область в да, то тобто, виходить, дорога така от йде. Так, але там ще є можливість через Чорнобильську зону піти. Це буде ближче до Києва. Ні, ні. Це не обоснує Чорнобильської зони. Там вже сиділи ж в початку війни, Закопаться Зокопатися в землю, там де радіація, але так, так, не пойдуть. Чорнобиль не снився, Буча снилася. Но мне сразу понимание дали того, что все хорошо будет, все хорошо закончится, не переживайте, типа, знаешь. Поэтому, если будет какая-то новость или что-то будет, вы не пугайтесь, пожалуйста. То есть у меня силы уже, зная, заведомо, что я истеричка, конченая, да? Они заведомо мне говорят, Маша, не паникуй, все хорошо. Да, не знаю, что я истеричка, поэтому... показали мені Херсонщину і Запоріжжя, чи там теж будуть зупинені упоминені ці наступальні операції. Ем. Чорт. Почесті, будь ласка, прокончимо запилечення. Я думаю, Запорозька область там в бої будуть, чесно ну, кажучи. А тройка отрочка не чіт, Тут, тут мені кажется, реально бої будут. Вот, будуть. Окупірована територія, видишь, показують бої. Не думаю, що там все швидко закончится. правда? Республики виступ, опять. Ну, типа, активність почнеться. Ще щось а, буде відбуватися впродовж цих днів. Можливо, є якісь ще застереження для конкретних міст або регіонів, для яких ти найбільше простекуєш. Та не дивилася я так ще. Мені просто взагалі, я взагалі хочу на канал записувати потім собі там десь в п'ятницю, щоб прямо перед е, Днем Незалежності. Чернувати того, що я знаю просто, як вони люблять перед самим днем, знаєш, ну перед самим якимось, коротше, перед яким так праздником, прямо буквально накануні вони рішення приймають. Я вже не знаю, для чого, щоб ми просмотрели їх, чи як щось так міняється у них рішення, непонятно. Но... Еще. Ну, аккуратно, да, потому что здесь, смотри, опять тройка кубков это про праздник. Люди же гулять будут. Люди ж будут там отдыхать и так далее. Все опять начнется сейчас. По общественным местам обстрелы. Покажите, пожалуйста, по областям наибольшая опасность для захит. Захит обстрелы будут, кстати. Схит. Схит там вообще фонит, знаешь, что фанят какие-то военные базы. Военные. Вот почему-то мне такое чувство, что они хотят обстрелять. Я сразу ситуацию вспоминаю. Помнишь, на запорожском направлении, когда обстреляли, построение было, и прям по солдатам. Вот что-то вот мне почему-то сразу начало. Я я просто хит, и мне не сразу эта ситуация перед глазами. Так. Пивнич пивдень. Пивдень. Пивдень будут обстрелы.